11 сентября в воскресенье около 20 налей поступает вызов в дежурную часть о том, что местный житель, находясь в состоянии алкогольного опьянения, носит и хранит при себе предмет, похожий на гранату. Выездом на место установлено, данный факт подтвердился, гражданин, местный, местный гражданин, находясь в состоянии, повторюсь, алкогольного опьянения, имея при себе две гранаты, одну выбросил во двор соседа, второй э, с помощью второй гранаты попытался э, себе причинить телесные повреждения. Однако э, в воле случая граната, которую он бросил, упала под сиденье автомобиля, его же автомобиля, в котором он находился. И данный гражданин, ну скажем так, получил легкие телесные повреждения и на, на настоящее время находится в больнице под присмотром врачей. Известно ли сейчас, откуда подозреваемый или когда и где приобрел и с какой целью боевые гранаты? В, данном, в данный момент мы эти все вопросы в ходе следствия выясняем, так как данный гражданин находится сейчас на стационарном лечении в больнице города в одной из больниц города Днепропетровска. Поэтому с ним будут проводиться дополнительные следственные действия, в ходе которых будет конкретно выясняться, откуда и каким образом к нему попали данные предметы. Скажите, пожалуйста, наш подозреваемый был ли ранее судим, привлекался к ответственности и попадал ли в поле зрения правоохранителей? Данный местный гражданин не является ранее судимым лицом, однако в поле зрения полиции попадал еще в 2008-2010 году по мелким административным правонарушениям. Скажите, пожалуйста. Он проживал один, либо у него семья э, дома. Вот, по мне Да, у него э, он проживал э, совместно с э, гражданской женой. Вот, и э, во время э, данного происшествия она находилась рядом с ним. Как э, она поясняет, э, она пыталась его, э, скажем, уговорить от, от, данного, от данных действий, но у нее не вышло. Первичный опрос удался уже ли да, нашим правоохранителям? Как аргументирует свои действия сам подозреваемый? Подозреваемый свои действия аргументирует одним одним тем, что он не хотел, чтобы попасть, скажем так, за решетку за данные действия. Его, он испугался, увидев правоохранителей в первую очередь, но уже потом уже понял, что он сделал большую ошибку. То есть он хотел подорвать сам себя уже, да? Да, он хотел подорвать сам себя, но опять же таки, благодаря тому, что э, граната упала под сидение автомобиля, и э, при взрыве даже сам местный житель данный отделался, скажем, небольшими телесными повреждениями, в том числе контузией. Данное происшествие следственным отделением Самарского отделения полиции. Э, внесено в реестр досудовых расследований по статье 263 части 1 Уголовного УК кодекса Украины, которая несет на наказание от 3 до 7 лет.

Я даже у